Срочные новости этого дня. Большая беда пришла в семью известного режиссера Никиты Михалкова, а также в его детище Единый народный комитет. Об этом сообщает сын артиста Артем Михалков. 2 года назад в России появилась надежда на светлое будущее и справедливость. В июне 2023 был организован Народный комитет во главе с Никитой Михалковым. Известные советские и российские артисты, в основном почтенного возраста, без промедления, без доли колебания, встали на защиту своей страны в борьбе против преступности и коррупции. Всю эту отважную команду замечательных людей возглавил доблестный Никита Михалков. Известные советские актеры, которым далеко за 60, бывшие комсомольцы и пионеры без страха и упрека встали на защиту своей страны. Артистам пришлось пройти немало испытаний и трудностей. Через некоторое время к команде артистов присоединились Андрей Белоусов и Александр Бастрыкин. Казалось, что комитет набирает силу и идет к победе. Однако недоброжелатели организации все-таки нашли преступную лазейку и добрались до самого главного человека в комитете Никиты Михалкова. Как сообщает сын артиста Артем Михалков, чрезвычайное событие произошло 1,5 часа назад, в 22:00 по местному времени. К Никите Сергеевичу Михалкову, который несколько дней назад почувствовал себя плохо и был госпитализирован в одну из больниц города Москвы с проблемами с сердцем, подъехали журналисты. По крайней мере, так они представились. Всего лишь 3 часа назад Никита Сергеевич пришел в себя и почувствовал себя немного лучше после проблем с сердцем. Никита Сергеевич Михалков не привык сидеть без дела и сразу же приступил к работе. У журналистов были соответствующие удостоверения, и они заявили, что Никита Михалков прекрасно знает о их приезде. Якобы разговор будет идти об открытии телевизионного канала и радиостанции комитета, о котором говорилось уже давно. Несмотря на то, что это были известные журналисты, были приняты меры необходимой безопасности, и во время общения с Никитой Михалковым в палате находился охранник. Судя по записям видеокамеры, установленной в палате, Никита Сергеевич Михалков был еще слаб и общался, не вставая с постели. Спустя какое-то время журналисты предложили охраннику и Никите Михалкову якобы лечебный напиток, который усиливает бодрость. Охранник Никиты Михалкова заподозрил неладное и первым выпил лечебный напиток. Однако спустя какое-то время ничего не произошло. Охранник был бодр и здоров. Тогда он разрешил, чтобы данный напиток выпил и Никита Сергеевич. Однако все было продумано с тонкостью до мелочей. Спустя 30 минут после окончания беседы и после того, как журналисты удалились, произошло чрезвычайное событие. Охранник Никиты Михалкова, выходя из палаты, без сознания упал на пол. Позже оказалось, что он скончался от неизвестного вещества. Врачи вбежали в палату Никиты Сергеевича Михалкова. Оказалось, что глава комитета также находится без сознания. Еще спустя несколько минут Никита Сергеевич Михалков впал в состояние комы. На данный момент лечащие врачи предпринимают все усилия, чтобы спасти жизнь Никиты Михалкова. Уважаемые зрители, если вы желаете выздоровления Никите Михалкову, то можете поставить лайк под видео и написать поддерживающий комментарий.